Что я думаю о стайлере Dyson спустя 7 месяцев использования? Девчонки, я когда его покупала, моя внутренняя жаба была готова меня придушить прямо на месте, потому что стоит он до хрена. В России сейчас такие стайлеры продают за 70 тысяч. Ну, я привозила из Бангкока и покупала дешевле, но все равно я считаю, что стоит он до хрена. Так вот, спустя 7 месяцев использования я вообще в него на самом деле влюбилась, потому что еще никогда мои укладки не были настолько быстрыми, красивыми и простыми. Я использую все насадки из комплекта, каждый нашла применение, каждая классная по-своему. И самое главное, что этот фен реально не портит волосы, хотя укладываюсь я каждый день, либо через день. Короче, я очень довольна. Если у вас есть финансы и вы давно хотели, то, конечно, берите, но продавать ради него почку или брать кредит, безусловно, не стоит.